Hello, my darling, с вами Симона, и мы с вами продолжаем читать, играть в Love Money Rock'n'Roll по немногочисленным, но все же заявкам в комментариях. Я включила подсказочки, мы теперь будем с вами понимать, наконец-таки, чьи, собственно, баллы мы набираем. И вообще, чьих будешь, как говорится. С кем вообще в итоге у нас собирается остаться наш главный герой. Еще мне подсказали, что в этой серии надо будет выбрать Элли несколько раз, чтобы уравнять. И, типа, чтобы мы остались неопределившимся таким никакуном. Вот, в общем, приступаем. Если кто-то не видел предыдущую серию, ее можно все еще посмотреть вот здесь по подсказочке. Мы пришли, значит, с Кагаме в офис Кабаяши Корпорейшн, и вот как бы не знаем, что с этим теперь делать, и вот выясняем, собственно. После некоторой паузы ответила девушка, улыбаясь уже куда менее приветливо. «Да, конечно, мы понимаем, но дело серьезное», — она не отвечала. «Ну, послушайте, это же не какая-нибудь коммерческая тайна. Извините, но мы не можем». «А ты смоги!» «Ну, Кагаме, блин, вообще, как всегда». Закричала Кагаме, ударив кулаком по стойке. Похоже, ей нужен был всего лишь небольшой толчок, и я, начав разговор, как раз подтолкнул ее. «Его же вчера ваши забрали! Средь бела дня забрали, у всех на виду! Если ты сама не знаешь, то найди того, кто знает. Господа, пожалуйста, ведите себя прилично». Девушка выглядела испуганной. «Да тише ты!» шептал я Кагаме. «Да тише ты!» шептал я Кагаме. «Вот теперь точно. Токийский Централ, ветер северный». Да я не думаю, что вас за это повяжут. «Я и с места не сдвинусь, пока вы не вернете отца». Она немного сбавила тон, а девушка начала куда-то звонить. «Ну что, довольно? Наверняка полицию вызывает». «Ну и что? Я ничего не нарушаю. Я знаю свои гражданские права». «Ага, права, как же. У буйнопомешанных прав не бывает». «Подождите на диванчике, к вам спустятся», – дрожащим голосом сказала девушка. «Вот видишь, правда восторжествовала», – победно заявила Кагаме. И я же почему-то совсем не был в этом уверен. Она просто охрану вызвала, наверное. Буквально через 5 минут из лифта вышел какой-то мужик, уверенно направился в нашу сторону. Он был одет примерно так же, как и любой работник Кабаяши Корпорейшн, но холодный, жесткий взгляд и суровое выражение лица однозначно давали понять, что этот тип уж точно не из бухгалтерии. «Добрый день, моя фамилия Кагемару». Я слегка кивнул. «Анохин-сан, пройдемте, с вами хотят поговорить». «Что? Я? Я-то тут при чем?» «Да, он тут вообще при чем? Вы моего отца похитили», – завелась Кагаме, до этого сидевшая молча с каменным лицом. «Ивамура-сан, успокойтесь, никто вашего отца не похищал. Если вы подождете здесь...» «Нигде я ждать не собираюсь, я пойду с ним!» Она вскочила с дивана и топнула ногой. «Ивамура-сан, вас не приглашали». «И что? Это ведь мой отец!» «Действительно, почему именно я? Похоже, мои подозрения насчет работы родителей не беспочвенны. И я имею ко всему происходящему не меньшее отношение, чем Кагаме». «Подожди». Я легонько положил руку ей на плечо. «Нас видели здесь десятки людей. И что, теперь среди бела дня меня уведут в застенки и там расстреляют? Слишком круто даже для Кабаяши. Я пойду, ведите». «Да она вообще не за тебя переживала, как бы, если что!» Кагаме, но... «Не волнуйся, я все выясню и вернусь». Я наклонился к Кагаме и прошептал ей на ухо. «Другого варианта нам все равно не предлагают, не спорь, а то вообще ничего не узнаем». Кагаме злобно смотрела на меня, но, видимо, решив, что делать нечего, отвернулась и бросила. «Делай, что хочешь». Многоточие. Это мы, видимо, едем в лифте. Лифт ехал наверх, казалось, бесконечно долго. Играла ненавязчивая музыка, а я всматривался в горящую кнопку «Пентхаус», и в голове было пусто, как у буддийского монаха во время медитации. Кагемару стоял неподвижно, уставившись в одну точку. Если бы это была телевикторина «Угадай профессию», я бы, не задумываясь, ответил «Киллер» и выиграл бы джекпот. Почему выиграл бы? А вдруг он не киллер?
Наконец лифт остановился, двери открылись, и мы оказались в просторном помещении с панорамным видом на Токио. У окна спиной ко мне стоял старичок в кимоно, наверное, Кобаяши Джун, дед Эли. Похоже, он не заметил нас и был занят лишь созерцанием города, раскинувшегося далеко внизу. Действительно не заметил, или просто не посчитал нас достойными своего внимания. Насколько я знаю, он создал свою империю с нуля. Интересно, мог бы он, будучи мальчишкой, представить, что через много лет будет вот так обозревать свои владения с высоты в 100 этажей? 100 метров, километров, миллионов долларов, миллиарды йен. Теперь его отделяют от простых людей пропасть, которая когда-то отделяла обычного японского земледельца от богов. Вау! Вот это загнули, конечно! Но почему именно я? Чем я заслужил такую честь? Кобаяши Доно. А может быть, там ударение поставят? Нет, не поставят. Кобаяши Доно, японский именной суффикс, японский именной суффикс, аналог обращения «Ваше благородие». Вау, интересно. Кагемару низко поклонился. «Можешь идти». Старичок медленно повернулся и без интереса окинул меня взглядом. Кагемару тем временем скрылся за дверью. «Тебя зовут Николай?» «Да, Кобаяши-сан. Он проигнорировал мое замешательство, да и мне самому стало противно от этой нерешительности. Может, передо мной и всемогущий Кобаяши Джун, но для меня он обычный старик, дед Эли на худой конец. Я постарался успокоиться. Твой отец успешно трудился на благо нашей компании. Вы знали его? Лично нет. Но я ценю вклад каждого сотрудника в общее дело. Пустые слова, не более того. Еще один способ заставить человека работать на износ. Идея, как известно, куда лучший мотиватор, чем деньги. Он подошел к столу и тяжело опустился в кресло, жестом приглашая меня сесть напротив. Почему я здесь? Мне стало известно, что с отцом... Он же не этот... Он же японец, а не кто-то с юга России, например. Мне стало известно, что с отцом Ивамуры-сан приключилась неприятность. Неприятность? Теперь это так называется? И поскольку вы пришли вместе, мне показалось, что будет куда проще все объяснить тебе одному. Как будто догадался он о несколько своенравном характере Кагаме. Почему такой странный порой порядок слов в предложении? Я слушаю. А что еще оставалось делать? Ты, может быть, знаешь, что Акира-сан раньше работал в нашей компании, но потом был уволен. Я кивнул. Так вот, дело в том, что он забрал с собой ценную информацию, которая ему не принадлежит. Мы желаем вернуть нашу собственность, поэтому нам пришлось пригласить Акиру-сана для частной беседы. Неприятность, частная беседа. От количества эвфемизмов мне уже становилось не по себе. Но не волнуйся, Ивамура-сан, как и ее дедушка, никоим образом не причастны к этому прискорбному инциденту. Но вы его отпустите, когда он все вернет? Робко спросил я. Конечно, можешь не сомневаться. На лице Кобаяши появилось некое подобие улыбки. А если... Я не смог закончить вопрос. Казалось, он играет со мной, как тигр со своей добычей, убаюкивает спокойствием и вежливостью, а потом раз и разорвет на куски. Теперь ты понимаешь, как важно никому не говорить об этом? Да, конечно. А еще более важно проследить, чтобы Ивамура-сан вела себя подобающим образом и спокойно дожидалась возвращения отца. Да, я понимаю. Его бесстрастное лицо и ровный голос пугали меня больше потаенной агрессии Кагемару. Таких головорезов тысячи, но вот хозяин у них один. Это вот прям надо цитаты вот эти с волком сюда прям под эту фразу. Конечно, понимаешь, мой мальчик. В этот раз Кобаяши по-настоящему улыбнулся. Кобаяши-сан, простите. Ты, кажется, учишься в одном классе с моей внучкой, Элизабет. Элизабет? В другой ситуации мне показалось бы это забавным. Да. Вы знакомы? Ну, не то чтобы знакомы, встречались.
Славно. Славно? Что тут может быть славного? Надеюсь, тебе хватает на жизнь нашей страховки за кончину родителей. Страховки? Так вот откуда деньги на отцовском счете. Я всегда смутно подозревал, что не мог он заработать столько, но боялся себе в этом признаться. Да, конечно, благодарю. Ужасная трагедия. Никакими деньгами не возместить подобную потерю. Зачем он приплел сюда моих родителей? Записка, звонки. Теперь-то я точно уверен, что все это дело рук Кобаяши Корпорейшн и ее президента, Кобаяши Джуна. Но Антилопе пытаться качать права в логове царя зверей не лучшее решение. Ее единственный выход – бегство. Я стараюсь жить дальше. Это правильно, правильно. У вас ведь еще вся жизнь впереди. Главное – не наделать ошибок в молодости. Многоточие. А теперь ступай, ступай. Он опять улыбнулся и тихо позвал Кагемару. Многоточие. Мы ехали вниз, и надоедливый лифтовый мотивчик начал откровенно действовать мне на нервы. Я переминался с ноги на ногу. «Ты понял все, что тебе сказал Кобаяши Дона?» «Да, понял, как не понять», — огрызнулся я. После общения со стариком Кагемару не внушало мне ни малейшего страха. «Так и должно быть. И подружке своей объясни. Мы проследим». Я бросил на него гневный взгляд, и он был почти на голову ниже меня и выглядел даже смешно со своим оскалом якудзы и на лице и татуировками. На татуировке в Японии наложено жесткое табу. Я не знала. Как и со стороны общества, так и со стороны правительства. В основном из-за популярности тату у японских криминальных элементов. Вот так вот. Виднеющимся из-под воротника рубашки. Я смотрела только вот «Форсаж. Токийский дрифт». Там были татуировки у людей. Но они все там были какие-то якудзы. Лифт приехал на первый этаж, двери открылись, и я увидел Кагаме, сидящую на том же месте, где я ее оставил. Стоит ли рассказывать про то, о чем мы говорили с Кобаяши-саном? Я просто боялся, что все это может оказаться правдой. Не понял. Для Кагаме семья самое главное. После просмотра «Форсажа» эта фраза играет новыми красками совершенно. Как она переживет то, что ее отец шпион, по сути вор? Ведь я не знаю его истинных мотивов. А даже если окажется, что он невиновен и дело совсем в другом, что с того? Как мы сможем ему помочь? В полицию обращаться бесполезно, мы уже пробовали. Однако мне совершенно не хотелось врать этой искренней, пусть и несколько прямолинейной девчонке. Или девочке там было написано. А если бы от меня в свое время утаили судьбу родителей? Так от тебя и утаили! Или я что-то опять неправильно прочитала? Если бы... Что значит если бы? Иди давай. Кагемару легонько подтолкнул меня в спину. Я до боли сжал кулаки, но вышел из лифта, не оборачиваясь. Предстояло принять решение. Решение важное не только для меня, но и для Кагаме. Тем временем она встала и быстро пошла мне навстречу. Ну вот и я. Голос мой звучал совсем не так приветливо, как мне бы хотелось. «Я уж думала, не вернешься», — саркастично всплеснула руками Кагаме. «Куда же я денусь? Ну и как прошло? Рассказывай!» Я так толком и не решил, что делать, но не стоять же молчать. Сказать правду или соврать? Блин, интересно. Мы вот так... Наверное, если мы скажем правду, мы наберем опять ее очки. Надо ей, наверное, соврать, чтобы она на нас разобиделась и потом вдарила нам по бубенцам в конце. Давайте, короче, соврать. О, это подсказка? Что она означает? Типа, что Кагаме расстроилась? Наверное, я не знаю. Да и рассказывать особо нечего. Ну зачем ее еще больше ранить? Если слова Кобаяши-сана правда, Кагаме и так все узнает рано или поздно. А я не хочу быть тем гонцом.
К тому же она склонна к импульсивным поступкам. Старик четко дал понять, что может произойти, если мы будем болтать. В данном случае я просто защищаю Кагаме. О, наконец-то хотя бы хоть какой-то мой поступок главный герой оправдал, а не ругал меня за это. Я думала, мы сейчас будем идти опять всю дорогу до дома, такие, блин, надо было рассказать, потому что врать нехорошо. Я разговаривала с Кобаяши Джуном, да-да, тем самым. Он сказал, что ему очень жаль, что твой отец пропал, но они не имеют к этому никакого отношения. Ты врешь, уверенно сказала Кагаме. Не вру я, зачем мне врать, сама посуди. То есть сам президент Кобаяши Корпорейшн вот так запросто вызвал тебя к себе, чтобы сказать, что ничего не знает? Это ты у него спроси, огрызнулся я. Да уж, моя ложь действительно выглядит не очень правдоподобной. И спрошу. Она уже как будто собиралась с боем прорываться в пентхаус. Да подожди ты. Я схватила ее за руку и чуть ли не швырнула обратно на диван. Разве ты не понимаешь? Может быть, они и врут. Но где мы, а где Кобаяши Корпорейшн? Одного взгляда из окна того офиса мне было достаточно, чтобы понять, что мы для них просто муравьи. Ты будешь сожалеть, раздавив муравья. Да, я думаю, ты этого даже не заметишь. Кагаме закусила губу, опустила голову и скрестила руки на груди. Более защитной позы не придумаешь. Мы должны действовать с умом. И что ты предлагаешь? По крайней мере, я уверен, что мы для них представляем определенный интерес. Иначе зачем вообще с нами разговаривать? Ну да, наверное. Она, похоже, немного успокоилась и начала воспринимать происходящее не только через призму эмоций. Но я не могу просто сидеть и ждать. А мне это показалось лучшим вариантом действий. Однако сказать такое напрямую Кагаме значит вызвать у нее очередной приступ гнева. Ну так мы и не будем. И что ты предлагаешь? Об этом я как-то не подумал. И, кстати, что это за мужик такой был? Как там его? Кагемару? Какой-то местный работник, наверное, который спустился за тобой, чтобы отвезти на личную встречу к президенту всей этой корпорации? А об этом-то зачем врать? Можно же было спокойно сказать, это его телохранитель. Чё такого? Задумчиво произнесла Кагаме. Видимо, так. И тебе не кажется, что все это несколько странно? Кажется, конечно, но... Ты врешь, прошептала она сквозь зубы. Ты думаешь, что я какой-то там шпион? Ивамура смотрела на меня с нескрываемой ненавистью. Да ради бога, Кагаме, мир не крутится вокруг тебя и твоей семьи. Считаешь, у меня проблем нет? Ну и вот опять. Я только думала, что он нормальный, а он опять как гнида. Ну что такое? У нее реально отец пропал. Ты сходил, толком ни хрена не выяснил, соврал ей, а теперь еще и такой: ничего не крутится вокруг твоей семьи, ты думаешь, у меня нет проблем. У нее вот как бы есть реальная проблема. Нет, у него тоже есть реальная проблема. Но просто, ну как бы, это было кощунственно. Я считаю, так нельзя было говорить. Если еще минуту назад мне было стыдно за свое вранье, то теперь я по-настоящему злился на нее. На кой хрен мне вообще с тобой таскаться? От тебя толку ноль, минус даже. Вообще, какой-то придурочный. Я вообще удивлен, что мы еще не в тюрьме. Она попыталась что-то сказать, но я продолжил. Ты меня уже достала своим поведением. Если не хочешь принять помощь, то и колупайся одна. Разве это помощь, когда тебе врут? И что мне с этого, а? Какой мне смысл тебе врать? Ведь я делаю это только ради того, чтобы защитить тебя, дура! О боже, он был героем! Посмотрите на него! А вообще, если бы я даже что и знал, то никогда бы тебе не рассказал. Ты своим характером под пулю поставишь не только себя, но и меня. Да за себя-то ты боишься, усмехнулась Кагаме. Что? Больше ведь не за кого. Да как ты... Я физически почувствовал, что у меня вздулись вены на висках. Да как ты смеешь? Мои руки затряслись, и она заметила это. Ну давай, ударь меня, врежь мне как следует. Ее губы задрожали. Я ведь такая эгоистичная тварь. Думаю только о себе, пытаясь найти отца. И по щекам побежали слезы. Да, отлично, мы точно потеряли баллов на это. Да я ничего такого не имел в виду. Блин, а что ты имел в виду, когда сказал, что мир не вращается вокруг нее и вообще она овца тупая? Что ты имел в виду? Что ты имел в виду? Длинные волосы скрывали ее лицо. Лишь по изредка подрагивающим плечам было понятно, что она плачет. Я пойду.
Еле слышно прошептала Кагаме и побежала к выходу. Я не стала ее останавливать. Чувствовала ли я за собой вину? Конечно. Но я просто не ожидал такой реакции. Мне уже начало казаться, что эту девушку ничто не может довести до слез, а тут такое. Но как бы я сам реагировал на ее месте? Если бы мне сказали, что мои родители не погибли, их просто как бы нет. Думал бы я о чужих чувствах или бы тоже добивался правды всеми возможными средствами. Как не тяжело это признать, Кагаме права, я беспокоюсь только о себе. Хотя бы потому, что больше не за кого. Я я вздохнул и направился к выходу. Хотя, с другой стороны, кто она мне, чтобы терпеть все эти выходки? Ладно. Сама как маленькая потом прибежит, никуда не день. О, кто тварина какая! О, я не могу, просто бесит. Кошмар как бесит. Кто еще ей поможет? Конечно, кроме тебя-то все вообще люди вымерли в Токио. Я вышел из здания Кобаяши Корпорейшн и поднял голову вверх. Отсюда пентхаус казался настолько же далеким, как и эти редкие облака, плывущие по токийскому небу. Скорее всего, материальный вопрос не так отразился на мне, как на Кагаме. Да, я испытывал определенный трепет, стоя перед Кобаяши Джуном, но именно перед ним, как перед человеком, который смог достичь столь многого, а не перед его деньгами. Мне хотелось верить, что здесь нельзя слепо ставить знак равенства, многоточие. Если в деловом центре в субботу было не так многолюдно, то вот торговый район кишел людьми. Конечно, я расстроился из-за ссоры с Кагаме и просто шел, куда глаза глядят. Япония – передовой поставщик бытовой техники в мире. Или электроники, наверное. Огромные телевизоры, видеомагнитофоны, игровые приставки, видеокамеры, почти помещающиеся в карман, и даже мобильный телефон. Здесь вы сможете купить все, что только душе угодно, по доступным ценам, со скидкой в кредит с минимальной процентной ставкой. Признаюсь, я таращился в окна магазинов, и мне периодически страстно хотелось купить и то, и вот это. Однако такой витринный шопинг может быть просто опасен, ведь денег-то у меня полно. Конечно, если не думать о том, что на них мне надо прожить еще минимум год, а то и больше. Порой приходилось делать над собой нечеловеческое усилие, чтобы не просадить все здесь и сейчас. И не только на электронику, также и на ненужные тряпки, бесполезный алкоголь и прочие радости жизни. Я прекрасно понимала, что этим компенсирую пустоту в жизни и пытаюсь залатать душевные раны. Глупое, а главное совершенно бесполезное занятие. За чудесами науки шли чудеса японского творчества, аниме и манга. Пестрые нарисованные герои буквально выпрыгивали с плакатов, завлекая прохожих в магазины и кафе. Здесь ты обретешь настоящего друга и встретишь вечную любовь, сразишься с демонами и спасешь принцессу. А может, просто увидишь грудь симпатичной одноклассницы, у каждого свои фетиши. Но все, конечно, не по-настоящему. Уверен, Кёски это не смущает. А ведь это тоже своего рода компенсация. Стремление с помощью чужой фантазии пережить то, что невозможно в жизни. Но если убрать все эти симулякры, что у нас остается? Человеческий конвейер, на котором не производим не мы, но нас. Как глубоко. Подготовительный этап, затем этап производства, на котором люди собирают других людей и оптимизируют свой конвейер, и, наконец, этап вывода из эксплуатации. Лично я был далек от этого выдуманного мира, но для многих он был практически реальным и имел куда большее значение, чем этот конвейер. Надо бы написать справочник «Философия глазами японского школьника». Нет, не надо, пожалуйста. Не успел я подумать об этом, как в меня кто-то врезался. «Ой, девушка, извините, вы не ушиблись? Смотри, куда идешь!» Рявкнула она и моментально скрылась в толпе. Неужели я рассчитывал на случайное романтическое знакомство, как в глупой комедийной манге, которой забита вся комната Кёски? Да чё он за Кёски вообще постоянно цепляется, я не понимаю, его даже здесь нет. Чё он пристал? Да я ведь даже не запомнил лица этой девушки, потому что ее не нарисовали. Эх, на тротуаре рядом со мной остановился лимузин. Не такая уж редкость в этих краях, но вот ту...
Кто из него вышел, я не совсем ожидал здесь увидеть. Кобаяши Эли собственной персоной в милом белом платьице. «О, Эли-сама!» – весело крикнул я и уже собрался подойти, но передо мной тут же возник внушительных размеров телохранитель в черном костюме и темных очках. «Школьный грубиян!» Элли, похоже, была в хорошем настроении. «Все в порядке!» – крикнула она телохранителю, и тот тут же куда-то исчез. «У меня вообще-то есть имя!» «Никогда бы не подумала!» «Николай, ну ты же можешь звать меня Ник!» «Окей, Ник!» Без раздумий ответила она. «Интересно, через сколько лет знакомства Кагаме бы смогла меня назвать просто по имени? И что ты тут делаешь, Ник?» «Я-то просто гуляю. Нам, простолюдинам, знаешь ли, свойственно вот так бесцельно слоняться по улицам. А вот что вы, Аджо-сама, здесь делаете?» «Ну, хватит!» – засмеялась она и заговорщически оглянулась по сторонам. «Хочу зайти в музыкальный магазин». «А вот оно как, значит!» Я тоже нарочито комично покрутил головой и зашептал. «И в интимный магазин заглянуть не хочешь? Да что...» «Твой сценический наряд разве не оттуда?» «Нормальный у нее был наряд, я видела, и она была нарисована там. Все было в порядке». «Точно!» – неожиданно закричала Элли, и я буквально почувствовал холодную сталь пистолета у своего виска. «Ты же был на моем концерте!» – продолжала она уже тише. Ей-богу, не специально. Отчего-то мне безумно нравилось потешаться над ней, и я даже на некоторое время забыла о ссоре с Кагаме, о разговоре с президентом Кобаяши Корпорейшн. «Так я тебе и поверила. Но посуди сама, если неделю назад мы и знакомы не были. И зачем тогда ты пришел на мой концерт? Просто я частенько бываю в том клубе. Значит, любишь рок-музыку? А почему она сразу так подобрела к нам? А может быть, это будет превьюшка? Фиг его знает. Может, больше не будет превьюшек?» Она хитро улыбнулась, и мне даже стало несколько не по себе. «Ну да, вроде того, но, наверное, все-таки не так сильно, как ты». «Ну, я просто...» Элли засмущалась. «Не думаю, что играть в группе просто. Жаль, что тебе приходится это скрывать». «Да, и ты в этом не очень помогаешь», — фыркнула она, явно вспомнив случай в старом музыкальном классе. «В любом случае, это круто. А уж я-то в крутизне разбираюсь». Элли вновь засмеялась. «Никогда бы не подумала, что ты такой... Ну, какой? Такой...» На ее лице отпечатался тяжелый мыслительный процесс. «Нормальный?» «Конечно, ты нормальный! Я и не говорила, что ты ненормальный!» «Ну а какой тогда?» Я постарался максимально обворожительно улыбнуться. «Настырный!» — наконец выпалила Элли. «Мне наш клавишник сказал, что ты в меня влюбился. Я ему сначала не поверила, но теперь...» «Господи, опять этот странный парень!» «Не поверила и правильно сделала!» Я не сразу понял, что мои слова можно понять и по-другому. Она на мгновение удивилась, но сразу же помрачнела. А как по-другому можно было понять эти слова? Она говорит: «Я сначала не поверила, а потом...» Он говорит: «Не поверила и правильно сделала». Какой может быть второй смысл этой фразы? Пишите в комментариях, как говорится. И, естественно, правильно. И дальше воцарилось молчание. «Аджо-сама!» – тихо позвал ее телохранитель. «Ну да, мне уже на самом деле пора, приятно было поболтать. Однако Элли не дала мне так просто уйти». «Подожди, а ты не хочешь?» Флирту с противоположным полом явно не учат в Институте благородных девиц. «Не хочешь сходить со мной в музыкальный магазин?» «Вот так-так». «Вот так-так? Вот так как?» Сама внучка президента Кобаяши Корпорейшн приглашает меня на свидание. Да какое свидание? Она сказала сходить в магазин. Или, может быть, я для нее просто сродни диковинному зверьку с другого конца земли. Как бы то ни было, мы точно люди из разных миров. Мне ничего не мешало согласиться, но я тут же вспомнил о Кагаме и о нашей с ней общей проблеме. Разве сейчас время развлекаться? Да, я помню. Это как раз сейчас посмотрим, как выглядит положительная подсказка. И наберем ее очки. Так, согласиться. Ага, красненький это типа хорошо, синенький это плохо. Окей. В тот момент я совсем не думала о том, что у Элли можно что-то разузнать о намерениях ее деда.
Передо мной стояла обычная девчонка. Почему все время без девочка читаю девчонка? Обычная девочка. Может быть, только немного высокомерная, что и не мудрено, учитывая ее семейные обстоятельства. Убери охранников и лимузин, возможно, и напускная надменность исчезнет вместе с ними. Элли выжидающе смотрела на меня. Ну, пойдем, почему нет? Многоточие. Мы провели в музыкальном магазине добрый час. Элли рассматривала гитары и примочки, даже сыграла несколько своих песен и парочку известных западных групп. Слава богу, телохранители остались снаружи, поэтому на нас никто и внимания не обращал, разве что на игру Элли. Однако в итоге она так ничего и не купила, чем, кажется, немало расстроила продавца, как обычно услужливо крутившегося рядом. Многоточие. «Слушай, а тебя правда зовут Элизабет? Откуда ты?» Крайне удивилась она. «Разве это секрет? Слышал в школе». «Ну да, что такого?» «Ничего, просто никогда бы не подумал». Ну что, как бы никогда бы не подумал чего? Это просто имя. Как оно отпечатывается на человеке? Вот никогда бы не подумал, что ты Катя. Что?» Я беззлобно усмехнулся. «Ну знаешь что?» Она резко остановилась, по-барски топнула ножкой, да так, что вся улица словно замерла, убоявшись гнева госпожи. «Да ладно тебе, обычное европейское имя, на самом деле. Уж я-то про Европу кое-что знаю». «Ну да, конечно». Она улыбнулась и закружилась на месте, а ее белоснежное платье развивалось на ветру, ну прямо балерина. Я немного смутился и отвел взгляд, потому что понял, что просто беззастенчиво таращусь на нее. Впрочем, Элли, похоже, не обратила внимания. Мы шли по улице, и телохранители следовали на почтительном удалении, а лимузин вовсе пропал из виду. «А вот так гулять совсем неплохо. Для тебя это действительно в новинку?» «Да нет же. Хотя, может быть», — добавила она, погрустнев. «В таком случае рад составить тебе компанию». «Да, когда тебя приглашают». «В каком смысле?» «В смысле, когда ты не подглядываешь». Она явно говорила про инцидент у бассейна. «Да не подглядывал я. Ну ладно, я же шучу. Тебя не поймешь, то обижаешься, то нет. А я должна обижаться? По мне, так, конечно, лучше бы чтобы не обижалась». Хотя, признаться, такая ее реакция меня даже несколько удивила. «Так и куда мы идем?» «Ну, я не знаю, вперед». Элли недоверчиво посмотрела на меня. «А куда ты хочешь?» «Я здесь никогда и не была, разве что видела из окна машины. Мне на секунду даже стало ее жалко». «Ой, знаете, она вот захотела, приехала. А ты вот в каких-то местах, в которых она была, в жизни не побываешь». Поэтому, типа, есть, конечно, моменты, в которых, да, там они оторваны от реальности, и это может быть грустненько. Но, по большому счету... Ну, ее можно жалеть за то, что вот она как бы должна поддерживать какой-то непонятный образ, которому она, может быть, не хочет соответствовать. То есть вот это, да, это реально грустно. Потому что в каких-то богатых семьях до сих пор такой уклад, как в каких-то царских, королевских, там типа выбирают женихов, и там придумывают, кем ты будешь и так далее. А если ты там говоришь, там, папа, мама, нет, они говорят, ну, мы тебя оставим без денег, а ты не умеешь жить без этих денег. Ну, есть, конечно, ребята, которые там умеют, которые предприимчивые, просто вот как бы видели, как родители это делают, и переняли такую более деловую модель поведения. А бывает же, что нет. Короче, да, и вот это грустно, вот это реально грустно. А то, что она не была в этом каком-то районе, ну вот она захотела, приехала, чего жалеть. Мы уже почти прошли торговый квартал, и в голову пришла интересная идея. Может быть, поедим? Давай! Тут же согласилась она. Многоточие. Через 10 минут мы подошли к знакомому бару. Прям так? Сразу ее с нашим знакомым барменом знакомить? Это честь, я считаю. Элли попросила телохранителей подождать на улице, и мы зашли внутрь. «Прошу, скромно и без излишеств, зато от всей души». Завидев нас, бармен тут же замахал рукой и улыбнулся во все свои 32, или сколько их у него там, зубов.
Добро пожаловать в мой ресторан. От слова ресторан я непроизвольно хрюкнул. А ты, Колян, каждый раз с новой пассией. Это лучшее, что бармен мог сказать, когда мы зашли. По-русски. Добавил он по-русски уже тише. Уйди по-хорошему, рявкнул я и проводил Элли за столик. Тут все так необычно. Она внимательно изучала меню. А бармен тоже русский? Похоже, вы хорошо знакомы. К несчастью. Но почему же? Всегда приятно, наверное, иметь друзей с родины. Знаешь, я как-то никогда не воспринимал его в таком качестве. Да и в Японии я живу большую часть жизни. Разве ты совсем не скучаешь? Ну да, скучаю. Когда вопрос ставят вот так, не сразу и найдешься, что ответить. Я привык. И я. К чему? Она оторвалась от меню и мечтательно посмотрела в сторону. Потом в другую. Не хватало только окна, в которое можно было бы уставиться с томным видом. «Ну, тебе-то точно грустить не о чем. Ты так думаешь?» Элли печально улыбнулась и заказала какой-то коктейль. «О, это превьюха!» «Ой, какая вообще! Какова красота! Не могу!» «Ну, не знаю, просто у тебя, кажется, вся жизнь расписана наперед. Не нужно ни о чем беспокоиться». «О, или вот это превьюха! Тоже можно. И туда тоже можно». «А разве это хорошо?» «Кому как, наверное. Я понял, что зря завел этот разговор. Думаешь, дедушка позволит мне...» «Ой, или это...» «Господь Иисус, что за рассадник? Буду сидеть и выбирать. Красота. Думаешь, дедушка позволит мне заниматься музыкой? Уж точно не рок-музыкой. А ты бы хотела? Не знаю, может быть. По крайней мере, я бы хотела, чтобы был выбор. И выбор более широкий, чем просто выбор вуза, в который я поступлю после школы. Мне хотелось спросить, а может ли она пойти против воли деда, но я не решился. Достаточно представить себя на месте наследницы Кобаяши Корпорейшн, и все становится понятно. Ну что, у кого тут еще проблем нет? Ну да, у меня-то огромный выбор путей в жизни, от уборщика до чернорабочего. Ты бы мог тоже заниматься музыкой? Господи, неужели? Вы чувствуете? Возможно, снова скоро появится рок-н-ролл. Вот так вот на секундочку, на моментик, на маленький. Опять, вот хотя бы чуть-чуточку оправдать название. Вот хоть немножечко. А то столько времени мы уже сидим, где рок-н-ролл-то, ё-моё? Не самые приятные воспоминания в каком-то смысле. Извини, я не хотела. Не для всех это так просто, как для тебя. Я раньше играл на басу, но откровенно так себе. Да, как интересно! Тут же встрепенулась она. В какой-нибудь группе? Да нет, просто дома для себя. А почему бросил? Потому что не получалось. Не уверен, что даже... Паганини, впервые взяв в руки скрипичный смычок, сразу же стал виртуозом, потому что надоело. У меня часто так, с музыкой, с учебой. И зачем я ей все это рассказываю? У тебя вот с оценками наверняка проблем нет. Это не так сложно, если стараться. Мы же, в конце концов, в школе, а не в институте ядерной физики. Как у нее все просто, однако. А ведь наши жизненные ситуации диаметрально противоположны. У нее есть свобода, а главное возможность выбора. Она только что сказала, что нет. А у меня есть свобода ничего не делать. И при этом она мне завидует? Из какой фразы он сделал этот вывод? Не могу сказать, хотел бы я поменяться с Элли местами, потому что просто не представляю себе, каково это жить ее жизнью. Тебе бы не понравилось, я усмехнулся. Что именно? Быть Николаем Анохиным? Я и не напрашиваюсь. Ну вот и отлично. Наконец принесли еду, многоточие. А еду тоже покажут, я так есть хочу. Мы просидели в баре до вечера, болтая о школе, музыке, даже об аниме. Ой, уже столько времени, мне пора. Было приятно пообщаться. И мне. Я посмотрел на счет и достал деньги. Элли же никак не могла что-то найти в своей сумочке. Ой, я, кажется, кошелек забыла. Сейчас, подожди, я сбегаю к ребятам. Да не надо, я угощаю. Ну что ты, неудобно же. По-моему, это вполне нормально. При других обстоятельствах мы, может быть, и не познакомились бы. Считай это свиданием.
Ну вот еще! Она вскочила со стула и грозно сверкнула глазами. Не строя из себя цундере. Блин, вот с ударениями в иностранных словах у меня проблемы. Один из типов аниме-персонажей, поначалу грубый к объектам своей любви, но по мере развития сюжета открывающий свою ранимую и нежную душу. По принципу сначала бьет, потом любит. Отвратительно. Ужасно. Но он примерно такой и есть. Или, что случается гораздо чаще, переключается между добрым и грубым поведением каждые 5 минут. Хмыкнул я. Хмыкнул я? Что? А, это он ей сказал, не строй из себя. Отдашь в следующий раз, если хочешь. Я не гордый. Отдам, конечно. Элли смутилась. В следующий раз, коротко ответила она и быстро вышла из бара, бросив на прощание. Тогда до следующего раза. Многоточие. Ух, Колян, какую кралю ты себе подцепил. Рядом со мной тут же нарисовался бармен. Прошу, даже не начинай. Я кинул деньги на стол и ушел. Я открыл дверь и некоторое время помялся на пороге. Химицу вчера сказала, что будет ждать. И теперь-то, после того, как я ей все рассказал, она точно не отстанет. «Привет!» — весело сказал я, зайдя на кухню. Но там никого не оказалось. На плите не было кастрюль. На столе меня не ждал ужин. Представляешь, как бывает? Вот так вот раз и нету. Интересно. «Эй, я тут!» — послышался из моей комнаты тихий голос Химицу. Вот она. Ой. Она сидела на кровати, крепко охватив огромного розового плюшевого слона. «Господи, это что еще такое?» — искренне рассмеялся я. Медведь, слон. Я его выиграла, обиженно ответила Химицу. Мы сегодня ходили в парк аттракционов, там был тир, и ты выбила столько очков, что хватило на вот это? Никогда бы не заподозрил Химицу в такой меткости. А ты вот сделай выводы, пожалуйста, мальчик. У тебя тоже есть пара мишеней, на которые она сможет прицелиться, когда ты ее окончательно уже заколебешь. Да, пришлось. Правда, сделать несколько попыток. Несколько это сколько? Несколько это несколько. Ну ладно, допустим. А сюда-то ты его зачем притащила? Он меня защищает, пока тебя нет. Господи, какая же ты у меня хорошенькая, я не могу. Ну, такой внушительный защитник. Я подошел к кровати и подергал слона за хобот. Только от кого? От тех, кому ты сегодня ходил. А, да, ты про это. Я тяжело вздохнул и сел рядом с ней. Все сложно. И ведь все действительно сложно. Мне даже не пришлось врать Химицу в этот раз. Я могу лишь дословно пересказать все, что произошло за день, но станет ли ей от этого легче? В общем, дело не во мне. Не совсем во мне. Речь ведь правда шла в основном про отца Кагаме, а мои записки и звонки, с ними ничего нового. Так что тебе не о чем беспокоиться. И тебе, слоник. Я потрепала плюшевую игрушку по голове. Ты сейчас говоришь правду? Я понимаю, что у тебя есть причины не доверять моим словам. Я сам в этом виноват. Но сейчас я от тебя ничего не скрываю. Честная пионерская. А что это был за человек, с которым ты сегодня встречался? Похоже, вопросы Химицу заготовила заранее и уже столько раз проговорила их в уме, что ее ничто не могло смутить. Нет, про Кагаме точно не стоит рассказывать. И совсем не потому, что Химицу начнет ревновать. Родственник коллеги моего отца. Я вчера тебе про него рассказывал. Мы пытались выяснить, что с ним произошло. И что же? Все в порядке, он жив. Жив. Неопределенно протянула она. В смысле, ему ничего не угрожает? Ты очень стараешься помочь этому человеку. Да ничего я не стараюсь, вспылил я. Ссора с Кагаме все еще была свежа в памяти. Просто его ситуация связана с моей. По крайней мере, еще вчера я так думал. А сейчас? А сейчас я не знаю. Да и вообще, хватит об этом. Ночь уже на дворе.
хочешь есть?» – неожиданно спросила Химицу таким тоном, словно предыдущего разговора и не было. «Да, пожалуй», – кивнул я и смущенно улыбнулся. «Ты ж пожрал в кафешке с другой женщиной. Что ты тут нам, лапшу на уши вешаешь?» Ужин был легким во всех смыслах, и по количеству калорий, и по весу, и по объему. Однако возмущаться было бы просто невежливо. Господи, что это за человек? Кто это? Это точно наш Никакун? Я в 2 приема закинул в себя некое подобие овощного рагу и сидел, грея руки о чашку чая, который казался мне на удивление вкусным. «А на завтра какие у тебя планы?» «Завтра генеральная уборка дома». Ну хорошо тогда. Я был даже немного рад, что не придется вновь врать ей. Не знаю, что буду делать завтра, но с учетом последних событий дела могут сами себя найти. А ты? Я как-то даже ничего не планировал пока что. Может, тоже уберусь. Ну да, как же. Ты когда-нибудь вообще сам что-то делал по дому? Конечно, делал. И это было, в общем-то, правдой. Иногда действительно приходилось стирать и готовить еду. В крайних случаях. Попроси кого-нибудь помочь. Да кого я попрошу? Например, того человека, с кем был сегодня. Ты явно для него стараешься. Химицу, хватит уже, смени пластинку, вздохнул я. Или ты ревнуешь? Конечно, ревную. Моя птичка, надулась она. Мог ведь и меня попросить. Слава богу, тебя вся эта ситуация не касается. А вот и совсем не слава богу. Химицу посмотрела на часы. Ладно, я пойду. Увидимся в понедельник в школе. Смотри, не проспи. Ты ведь все равно зайдешь с утра. Обязательно зайду, сказала она серьезно. Ну тогда спокойной ночи. Спокойной ночи. Многоточие. Откровенно говоря, спать было еще рановато, но я порядком устал за сегодняшний день. Да и обиженное лицо Кагаме все еще стояло перед глазами и никак не давало покоя. Почему-то совершенно не верилось, что завтрашний день пройдет спокойно, и у меня даже найдется время на уборку. Беда, как говорится, не приходит одна. Глупо ждать, что все на этом закончится. Даже в лучшем случае закончится для меня, но никак не для Кагаме. А я уже четко понимал, что не смогу оставить ее в беде. И не только из-за чувства вины. Я, кстати... Ой, закашлялся. Ой, подождите. 13 сентября. Я не очень слежу за датами. Мы вообще по порядку идем? Или что? Кажется, ночью шел дождь, но спал я как убитый. Снилось, что кто-то ворует мои деньги. Небольшие суммы, по паре тысяч йен за раз, но делает это регулярно, нагло и безнаказанно, а я никак не могу ему помешать. Так часто бывает во сне отвратительное чувство собственного бессилия. Да, отвратительное чувство. Я проснулся, и тоже чувство беспомощности достало меня и наяву. Говорят, что сны – это способ мозга переосмыслить события, произошедшие за день, перетряхнуть их и сделать выводы в иносказательной форме. Получается, я хотел помочь Кагаме, но не смог? Наверное, так. Да и чтобы понять это, не надо быть сомнологом. Это слово я знаю. Одно из немногих слов, которые я знаю. В доме было, как всегда, тихо, не более чем обычно, но сегодня еще и Химицу не придет. Уборка – дело такое. Я порылся в холодильнике и разложил на столе нехитрый набор ингредиентов для холостяцкого завтрака. Несколько яиц, кусочек заплесневелого сыра и бутылка соевого соуса. Блин, я так есть хочу. Мне даже это аппетитным кажется. Нужно привыкать, дальше все может быть куда хуже. Жуя пережаренную яичницу, я размышлял о том, чем стоит заняться сегодня. Однако мысль постоянно перескакивала на Кагаме и ее проблемы, на исчезновение ее отца и разговор с Кобаяши Джуном. Зачем я ей вчера соврал? Было ли это так необходимо? Сегодня уже и сам не знаю. Ну вот, нас опять снова ругают за наши выборы. Секундный порыв, уверенность, что поступаю правильно. Именно так подчас и принимаются жизненно важные решения. И если бы дело было только во мне, но я скрыл информацию от Кагаме, важную для нее и для ее отца информацию. И кто дал мне право так поступать? Звонок в дверь. Кто это может быть в такую рань в воскресный день?
На пороге стояла... Элли! Привет! Я тут вот мимо проходила. Я боязливо оглядел в свою улицу в поисках лимузина и телохранителей. Не бойся, я одна. Догадливая. Наверняка с ней такое не впервой. Я не боюсь, просто не ожидал. Какими судьбами? Вот. Она вручила мне розоватый конверт, украшенный сердечками и цветочками. Что это? Ну, открой и увидишь. Судя по тому, что Элли вела себя спокойно, там явно не приглашение на... куда бы то ни было. Я открыл конверт, внутри лежало несколько купюр. За вчерашнее. Да не стоило беспокоиться, я же говорил, что это свидание. Ну вот еще. Она поджала губки и нахмурилась. Ты также говорил, что возьмешь деньги. Если вы настаиваете, мадемуазель. Да, настаиваю. Элли улыбнулась и, похоже, собралась уходить, посчитав свой долг уплаченным. А откуда ты знаешь, где я живу? Я ведь Аджио Сама забыл? Кокетливо стрельнула она глазками. Может быть, зайдешь? Я... Ничего такого, просто на чашку чая. Сегодня ведь воскресенье. Наверное, мне просто не хотелось дальше оставаться наедине с самим собой и гнетущим чувством вины. Даже если я сейчас побегу извиняться перед Кагаме, то что это изменит? А это свидание? Если ты хочешь. Элли оглянулась по сторонам и каким-то загадочным тоном сказала: но если только ненадолго. Многоточие. А где твоя... Я чуть было не сказал свита. Где твои ребята? Я сегодня одна. Да? Я искренне удивился. А что, думаешь, я как принцесса в высоком замке? Выхожу только в школу да на концерты? Нет, ну просто вчера ты сама говорила. У нас большой дом. Когда надо улизнуть, несложно. А что будет, если тебя, поймают? Элли лишь грустно улыбнулась в ответ. Лучше не проверять, я понял. У тебя тут уютно. Есть братья или сестры? Нет, я один. И я тоже. Грустно отозвалась она. Почему она не грустит? Она уже второй раз грустно улыбается, но она не грустит. Нет, в смысле вообще один. Родители погибли некоторое время назад. Мне очень жаль. Спасибо, я уже привык, во всяком случае иногда так кажется. А вот мне редко удается побыть одной. Хотя иногда так хочется, что это не очень удачное время для этой фразы. Да, я очень сожалею, что твои родители умерли. А мне вот никогда не удается побыть одной. Я смотрел на эту девочку и не мог понять, что у нее сейчас на уме. Мне было одиноко, вот я и пригласила Элли, а она согласилась, чтобы побыть наедине с собой. А я тогда что, просто мебель? Ну, я могу идти, в принципе. Нет, ты все не так понял, рассмеялась она и стала даже как будто еще красивее. В груди что-то защемило, и я вспомнил о Кэтрин. Точнее, понял, что не вспоминал о ней уже довольно давно. По крайней мере, в этом смысле. Да я ничего такого. Меня прервал очередной звонок в дверь. 2 визита за один день? Я становлюсь популярным. Подожди, я быстро. Да, я пойду, не буду мешать. Не надо, говорю же, я быстро. Наверное, почта. Почта? Ничего глупее придумать не мог. Да просто у меня даже и мысли не было, кто это пришел. Многоточие. Иду. Звонок зазвучал вновь, и в этот раз дольше и назойливее. Я открыл дверь и увидел Кагаме. Я так и думала, что Кагаме будет. Ой. А что случилось? Я не собираюсь опять выяснять отношения. А что происходит? Что это такое? Я одна это вижу, или вы тоже видите? Я не знаю, не уверена. Заявила она с порога. У меня появилась идея, и ты поможешь мне. Да я бы с радостью, но сейчас несколько занят. Ты мне должен за вчерашнее. В целом она, конечно, права, но бывают же все-таки люди, которые умудряются почти всегда выбирать неподходящие моменты. Вот так ходишь, накручиваешь себя, постоянно думаешь, как бы лучше извиниться. Даже, не знаю, сидишь, например, в туалете, и тут этот человек выносит дверь с ноги и начинает втирать тебе какую-то дичь. Да, это так, но давай попозже, в другой раз, я позвоню. Нет, сейчас. Кагаме повысила голос. Ты не понимаешь, я сейчас не один. И что? Ну и ничего, блин. В коридоре послышались шаги. Я застыл на месте, приготовившись к худшему. Ох, не к добру. О, какой-то глюк был.
мне уже действительно пора. О, так вот ты мне и нужна. Я? Мы знакомы? Нет, но будем. Меня зовут Ивамура Кагаме, и я хочу, чтобы твой дед, твоя чертова корпорация отпустили моего отца. Если бы я вчера не поссорился с Кагаме, всего этого бы не произошло. Я не понимаю, о чем ты. Твой отец? При чем тут дедушка? А при том, она даже не попыталась скрыть раздражение, но все же старалась говорить спокойно, насколько это вообще было для нее возможно в данной ситуации. Элли вопросительно посмотрела на меня. Да, понимаешь, тут такое дело, не хочется тебя во все это втягивать. Она сама себя втянула. Это как же? А так, что она из этой проклятой семьи. Ну знаешь что? Элли грозно посмотрела на Кагаме, но я был уверен, что она просто сильно растерялась. Вот я как раз знаю, а тебе бы не помешало узнать, кто твой дед на самом деле и чем занимается его корпорация. Ник, я не понимаю, о чем она. О, вы уже так близко знакомы. Слушай, ну если тебе на меня наплевать, то хоть сама не позорься. Все соседи сбегутся послушать. Тебе оно надо? Тогда давай поговорим внутри. Извольте, а я пойду. Нет, ты никуда не пойдешь, сказала она таким тоном, что Элли действительно остановилась. Нужно что-то делать. Понятно, что Элли не причастна к деяниям деда, но она все-таки Кобаяши. К сожалению, грехи отцов никто не отменял, особенно в восточных обществах. Однако Кагаме не дала мне вмешаться. Я гарантирую, что нам лучше поговорить по-хорошему. Ты же не хочешь, чтобы в школе все узнали, чем ты занимаешься по ночам? А она-то откуда знает? Многоточие. Да откуда ты все знаешь? Кагаме лишь усмехнулась в ответ. Хорошо, тихо произнесла она. Ты не обязана этого делать. Мы же просто поговорим, ведь так? Грустно улыбнулась Элли. Кошмар какой-то. Вскоре все мы вместе сидели у меня на кухне. Ну и что дальше? Не стоит и пытаться оправдываться тем, что у меня не было выбора, что я не виноват. Даже если действия Кагаме подчас и почти невозможно предугадать, то Элли тут совсем ни при чем. А ведь крайним в итоге окажусь все равно я. Кобаяши Джун предупреждал именно меня. Девочки стояли по разным углам кухни и не глядели друг на друга. Элли скрестила руки на груди и нарочито внимательно изучала мой сад. Кагаме же уселась за стол, вальяжно закинула ногу на ногу и смотрела на меня выжидающе, мол, ты хозяин, тебе и карты в руки. Девочки, может быть, чаю? Твоим чаем, конечно, не отравишься, но лишний раз его пить не стоит. Фыркнула Кагаме, и Элли в ответ встрепенулась и обернулась ко мне с улыбкой. А я буду, спасибо. В чайнике еще оставалось достаточно утренней заварки, но предлагать подобное таким гостям, у одной из которых вообще был собственный ресторан, себя не уважать. Я наскоро вычистил остатки и залил свежего кипятка. Ой, или вот это превьюшка прям вообще гениальная. Шикарная. Эля тем временем села напротив Кагаме, словно пытаясь уничтожить ту взглядом. Напрасно. И о чем ты хотела поговорить, Ивамура-сан? Из твоей истерики ранее я совершенно ничего не поняла. Это не истерика. Я завелась было Кагаме, но тут же взяла себя в руки. Мой отец раньше работал на компанию твоего деда. И не просто работал, а посвятил этому почти всю жизнь. Но вы, мало того, что его уволили, так еще и забрали, похитили средь бела дня. Наверное, ты к этому отношения не имеешь и вообще не знаешь, на что способен твой дед. Но это не важно. За свою историю человечества тираны часто отвечали за собственные грехи вместе со своими семьями. Интересно, она эту речь заранее приготовила? «И что же ты собираешься делать? Отправить меня на гильотину?» ухмыльнулась Элли. Еще пару минут назад на улице она выглядела испуганной и растерянной, но сейчас успокоилась, и к ней вернулась привычная уверенность в себе и даже некая аристократичность. «Я лишь хочу, чтобы ты поговорила с дедом». Думаю, у Кагаме не было какого-то конкретного плана. Она и сама толком не знала, чего добивается от Элли. А что я ему скажу? Что какая-то вздорная девчонка обвиняет его не пойми в чем? Да я проще полицию вызову.
Вот это вот точно плохая идея. Девочки, робко попытался вмешаться я. Да вызывай. Да вызывай. А вот и чай. Кагаме и не посмотрела на меня. Эля же, напротив, поблагодарила. Спасибо. Но тут же отодвинула чашку в сторону и продолжила словесную перепалку. Что ж, а мы с вами словесную перепалку продолжим уже в следующей серии, я думаю. Под такую драйвовую музычку закончим эту серию. И вот на такой красивой картиночке. Что ж, сюжет начинает заворачиваться, закручиваться. Мы включили подсказочки, это уже нам как бы в плюс, да, окей, это уже хорошо. И, наконец-то, хотя бы намеки на рок-н-ролл появляются. Хоть что-то вот должно где-то уже на кончиках пальцев. Вы, как всегда, естественно, пишите свое мнение в комментариях, как вам эта серия, как вам игра. А пока подписывайтесь на канал, ставьте лайки и присоединяйтесь ко мне в других социальных сетях. Все ссылочки, как всегда, в описании. И всех люблю. Пока-пока.